Мам, ты свободна? Говори. Как ты знаешь, мне исполняется 18 на следующей неделе. Я хочу внести некие изменения в этот дом. Теперь я буду ложиться не в 10 вечера, а в 2 часа ночи. Я больше не буду смотреть за твоими сыновьями, пока тебя нет дома. Я вырос и буду отвечать только сам за себя. Я больше не буду отпрашиваться у тебя, когда куда-то ухожу. Я буду только тебе говорить. И если тебе что-то не понравится, ты больше не сможешь ругать и поднимать на меня руку. Это будет считаться как преступление. Это все? Да. Я тоже хочу внести изменения. Раз тебе исполняется 18 и ты уже взрослый, я больше не буду забирать тебя и отвозить в школу, потому что я не отвечаю за взрослых. Я отвечаю только за своих детей. И насчет денег. Тебе нужно будет найти работу, потому что я больше не дам тебе ни копейки, так как ты уже взрослый, а я даю деньги только своим детям. И еще насчет сна. После 10 вечера я больше не буду впускать тебя в дом, потому что я со своими детьми буду спать. Мне без разницы, если ты останешься на улице, ты будешь там ночевать.